Подвожу итоги сделанного за день. Я думаю, что вы видите разницу между тем, какой я в начале видео или в предыдущем видео и какой я сейчас. Реально работать физически тяжело. Ветки постоянно колются. У меня все пальцы порезаны, побиты и сам я поцарапан. Но что я сегодня сделал? Я вот частично разобрал ту большую кучу, вытащил стволы, отпилил. Пилил до тех пор, пока не села батарейка у пилы. Думаю, что в следующий раз продолжу и с той кучей я справлюсь. Дальше эту кучу я немножечко порасчищал, там где много бамбука. Вот. Но сегодня я решил... Вначале я думал, что я костер вообще не буду разжигать, но потом он сам разгорелся. Вот. Ну, думаю, раз разгорелся, то пускай погорит. Может, из этого что-то получится. Он немножко погорел, вот, но ветер и дождь, поэтому сильно он не разгорелся. И, наконец-то, я завершил установку опор по той границе до самой оросительного канала. Это было нелегко, потому что бамбук мешал, нужно было его расчищать, но я все-таки это доделал. Пока оно постоит в таком виде, потому что потом нужно будет натягивать проволоку, и после этого нужно будет уже крепить бамбук. На это пока времени не хватает. Идет дождь, в дождик работать как-то не очень, поэтому буду собираться. Сейчас самый сложный период, это продолжать расчищать. Узнал, что где-то уже взошла картошка, а я ее еще даже не сажал. Более того, не сажал, я еще даже не вскапывал и даже не очистил еще место, где она должна расти. А это вот здесь. Поэтому я бы с удовольствием ускорился, но пока не знаю, как это сделать. Потому что дольше 4 часов подряд работать тяжело. И на одну кучу не знаю, сколько нужно времени. Но я об этом буду думать. Дождь усиливается, я побежал. Пока.